Hi, this video is bilingual. Это видео на двух языках. Step 1. Slip knot. Сначала провязываем скользящую петлю. 5 chain stitches. 5 воздушных петель. Дабл кроше, столбик с одним накидом в центр скользящей петли, and repeat, 2 chain stitches, и повторяйте 2 воздушные петли, and 1 double crochet in the center, repeat 4 times, повторите еще 4 раза. То же самое, 2 воздушные петли и столбик с накидом в центр скользящей петли. Драго. Затяните скользящую петлю. And slip stitch. И петлю в начало работы. Step 2. Single crochet. 3 double crochet. 1, 2, 3, and single crochet, and repeat 5 times. И то же самое повторяем еще 5 раз. Простой столбик, затем 3 столбика с одним накидом, 1, 2, 3 под воздушную цепочку и туда же столбик без накида. Second ring is ready. Third ring. Третий ряд. И вдеваем крючок вот сюда, на оборотный. На обратной стороне, вот в эту петлю между лепестками, и провязываем соединительную петлю. Далее вяжем 3 воздушные петли, 1, 2, 3, и повторяем то же самое. Insert the hook between the petals. And slip stitch. Repeat 5 times. И повторяем так до самого конца. 3 воздушные петли. И между лепестками вот здесь вдеваем крючок и вяжем соединительную петлю. Third ring is ready. Next ring. Следующий ряд. И под воздушную петлю провязываем столбик без накида. Single stitch. Затем воздушную петлю. Chain stitch. Затем столбик с одним накидом. Double stitch. Затем снова воздушная петля, chain stitch. После этого столбик с двумя накидами, triple stitch, under the chain. Chain stitch, воздушная петля, снова повторяем то же самое. Столбик с двумя накидами, triple stitch, under the chain. И воздушная петля. Chain stitch и еще раз triple stitch under the chain. После этого провязываем воздушную петлю chain stitch, столбик с одним накидом double stitch, снова воздушная петля chain stitch и столбик
без накида ту же самую точку single stitch on the chain. And repeat 5 times. Oh, flower is ready. And second ring, следующий ряд. Начинаем его с соединительной петли, slip stitch. And then 8 chain stitches. И после этого провязываем 8 воздушных петель. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И столбик без накида в центр лепестка. And single stitch at the center of the petal. 3 chain stitches, 3 воздушные петли, и после этого вяжем пико, slip stitch в начало воздушной цепочки, по 2 петли провязываем соединительную петлю, потом пико из 5 петель, 5 chain stitches, 1, 2, 3, 4, 5 and slip stitch и соединительную петлю, ну, ее можно и по 3 петли провязать, но можно и по 2. 3 chain stitches, 3 воздушные петли и снова будем вязать пико. Slip stitch, соединительная петля. И вот у нас вершина готова. После этого провязываем соединительную петлю, slip stitch in the center и 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 chain stitches. И затем между лепестками провязываем соединительную петлю. Slip stitch between the petals. И вот таким образом повторяем еще 5 раз. Repeat 5 times. И вот такая замечательная снежинка получится. Snowflake is ready. А я желаю встретить Новый год с большим количеством настоящего снега. Happy New Year with my snowflakes. Нажмите на колокольчик, и вам будет мгновенно приходить уведомление, как только появятся новости. Дорогие друзья, хочу вас очень поблагодарить за теплые отзывы о моих уроках, за то, что подписываетесь, ставите лайки и остаетесь со мной. До новых встреч!